Итак, всем привет! И с вами канал Подарки Раздема МЛП И я, Маша Воробьева или Мария Воробьева. И я объявляю конкурс. Ой. А -а -а! В этом конкурсе будут призы. Но они будут нереальные. Они будут э, с призами, лайки. Э, простите, это у меня тут. Сейчас я отключу. Вот, все. Там просто у меня подруга все пишет и пишет эти письма. То есть в этом конкурсе будут у меня призы, лайки, комментарии и. эти, как их? Да, лайки, комментарии и просмотры. Да, и сейчас это... Ой! Что я говорю? А, да, у меня будет конкурс. Он будет длиться до 22 февраля, то есть сегодня 28 января, а будет длиться до 22 февраля. Пожалуйста, кто хочет, участвуйте. Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста, просто у меня <laughs> так мало просмотров, и вообще ни одного комментария. <laughs> ну хоть ты в конкурсе-то поучаствуйте. <laughs> Ладно, э, слёзы вытираем. И э, сейчас я вам расскажу конкурс на что будет. Вы должны сделать прическу пони очень красивую и нарисовать ее. То есть вот эту пони с красивой прической. К примеру, Рэрити. Вы расчесываете волосы на их гриву. Дальше делаете прическу там, например, какую-нибудь там, не знаю. Ну, к примеру, там, самая моя любимая. Вот так вот делаете. Ну, это самая простая прическа. Вот так вот можете сделать. Вот, вот так. Сейчас бронем, бронем. Ой. Вот так. Сейчас, подождите. Вот так вы можете сделать прическу. Ну, я пока нравится. Такую ставлю прическу. Кстати, у меня очень классно получилось. Кстати, в этом можно я буду вести? Конечно. Кстати, в этом номере, еще, в этом выпуске будет еще и лотерея. Ой, не лотерея, а то есть, знаете, там бумажки э, и открывают, какие каналы э, получают первое, второе, третье место. Они тоже будут получать лайки, комментарии или там вопросики. Некоторые комментарии, там лайки и просмотры будете получать. Итак, сейчас я вынесу вон туда вот в ту комнату бумажки. Итак, начнем. Итак, сзади меня появились бумажки, которые, которые я должна... Простите. Ой, ну что? У меня еще тут свалилось. Короче, мне постучались и... Простите. Короче, вот, я должна была встретить. Вот. И, короче, вот, вот эти вот я бумажки должна открыть. И, короче, сейчас мы откроем первую бумажку. Кто получил третье место? Их тут четыре. Я неправильно писала каналы. Я это знаю. MLP я вообще написала мне так ужас. Я вообще уже. Ладно, давайте первое, третье место. То есть тут на каждой бумажке нарисовано сердечко. Та-дам! Сердечко, сердечко, сердечко. Сейчас фикусирую. Вот. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. И первое место... Ой, третье место. Я уже напуталась. Получается... МЛП Стоп Мо... МЛП Кьюти подождите, простите. И я просто написала МЛП Кьюти Rarity вот так, чтобы я не путалась. МЛП Кьюти Rarity, ты занимаешь третье место. Дальше второе место занимает... Позитивный МЛП Стоп мошен вот стоп моушен я сохранила. Ура! Поздравляю себя! Итак, и первое место. NMLP Miracle! Е -е -е -е! Класс! Но Miracle-то не обращай внимания, я неправильно не То есть NMLP Miracle получает первое место! А, кстати, я потом скажу вам, кто как какой приз получает. Ну и я знаю, кто это. МЛП Лиза Лав. Да, ты была у меня, прости. Ты у меня была. Но, прости, вот тут тебе не получилось выиграть. Никакого места. Но ты все равно получаешь, знаешь, сколько лайков? Ты получаешь один лайк лайк like, хороший, не дизлайк, лайк like, просто лайк, like, просто лайк, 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 лайк. Ты получаешь лайк like и один, один комментарий. Нет. Подождите, я вспомню сейчас. Возьму бумажку. А, вот. Ты получаешь один лайк. Like. Вот один лайк like просто получаешь. N NLP Miracle ты получаешь один лайк. Like. Один лайк. Like. И пять комментариев. И знаешь, сколько просмотров? Десять просмотров. Дальше позитивная малпистап Motion. Ты второе место. Ты получаешь один э, лайк и два комментария и пять э, просмотров. Uh, MLP QT, MLP Qt Rarity ты получаешь один лайк и uh, uh, один лайк, да, и uh, одну один комментарий и uh, и два просмотра. Ну ладно, всем пока, Я убрала. Ладно, всем пока, спасибо за просмотр. И, НЛП ну я тебя поздравляю, то, что ты заняла первое место. Я сейчас прям всем выставлю, то есть тебе один лайк, 5 пять прос... 5 комментариев, десять просмотров, позитивный НЛП стоп можно тебе, два комментария, один лайк и пять просмотров. И... Uh, MLP кьюти Поздравляю тебя тоже MLP кьюти Я думала ты будешь первое место но вот оно Перкол да. И сейчас я вам покажу Сейчас скажу эм, А вот И ты у нас получаешь два комментария Ты получаешь uh, MLP QTRIT ты два комментария. Э -э -э -э. Два комментария, да. И один лайк и три просмотра. Пом да, я три. Я не, не там сколько-то говорила. Я уже не помню, как сколько говорила. Но ты три просмотра получаешь. Ну я не помню, сколько я говорил, может три, может два, может я один просмотр, ты получаешь один просмотр, нет, ты получаешь три э, просмотра, ладно, всем пока, спасибо за просмотр, и участвуйте в конкурсе, э, напоминаю, надо сделать прическу пони, Ладно, я так облегчу. Нет. Буду, не буду уже менять итоги конкурса. Ой, не итоги конкурса, а что надо сделать в конкурсе. Так будет чуть-чуть посложнее. Э, сделать прическу пони. И, конечно же, э, нарисуйте ее с этой прической. Ладно, всем пока! Мне уже пора кое-что сделать. Ладно, всем пока! Мне надо вам ставить лайки и все. Лайки, комментарии и просмотры. Пока.